Есть результат по применению вовнутрь. То есть у меня беспокоил сахар, то есть кашель сухой. И как-то, в общем-то, я не могла понять, когда он, почему появляется. В общем. И я буквально, вот, наверное, дня 3 под язык капала рецинил. Вот, базовый? Да, базовый. И заметила, что потом уже где-то неделю я забыла про это, а потом вспомнила, что я точно, ты как-то про себя забываешь, всем советы даешь, вот, и у женщины, там, внучка, тоже, в общем-то, была простывшая, я говорю, да ты всюду капай, вот, и я знаю, что, и вспомнила, что она говорила, что ребенок перестал кашлять, поэтому я и потом думаю, стоп, я и себе попробую. Но она же тоже, это уже вот ее, она потом, ой, все время благодарит, спасибо вам,